Суперский дайджест по России новости собрал для вас за несколько дней. Слушайте внимательно. Итак, потому что они пролетают, эти новости, вы могли их не заметить, а на моем канале вы с ними ознакомитесь. Контроль водителей станет еще жестче. С 1 сентября 2025 года, а сегодня 13 мая, вторник 2025 года, то есть остался июнь, июль, август, 3 месяца с небольшим. Так вот, с 1 сентября россиян будут не только проверять алкотестером, но и заставить сдавать анализы мочи и проходить осмотр у врача. То есть, видимо, всем ДПСникам выдадут стаканчики пластмассовые, водитель отвернется к машинке, быстро пописает, закроет этот стаканчик вакуумной крышечкой, и вот так это, я так понял, будет проходить. Или вы собираетесь, кроме алкотестера, какой бы результат ни был, на всякий случай водителя отвезти в медицинское учреждение, которое абсолютно свободно, не занято, там нет очередей и все в порядке. Значит, и он будет, этот врач, брать анализ мочи, исследовать его потом, а это не один день происходит и так далее. В общем, вот такая вот история интересная, правильно? За отказ от таких проверок грозит штраф 45 тысяч рублей и лишение прав на 2 года. Представляете, какой приработок дополнительный будет у наших ДПСников? Значит, официальный штраф 45, неофициальный, значит, четвертачок они могут легко до 30, но особо наглые до 40. Вот. И лишение прав, самое главное, на 2 года. Это просто сейчас цены на то, чтобы стоять и палочкой махать, взлетят, как я предполагаю. Такой законопроект разработал Минздрав Российской Федерации. Врачи, дорогие, вам мало работы, у нас куча врачей лишних. Скажите спасибо своему Минздраву, что он такое придумывал и вам дополнительную работу подкинул. Дальше. Эта новость тоже пролетела везде вчера и позавчера. ТАСС сообщает. В Госдуме предложили усилить ответственность россиян за правонарушения за границей. Председатель Госдумы отметил, что в число правонарушений входят в частности пропаганда или публичная демонстрация, нацистской атрибутики, дискредитация вооруженных сил, злоупотребление свободы слова и распространение фейков. Они уже год этот закон не могут принять, разговоры об этом шли с февраля-марта прошлого года, я просто в теме. Изучаю эти такие вбросы из Госдумы от Володина тем более. Володин подчеркнул, что все, кто находится за пределами России и совершает действия против суверенитета страны, должны отвечать за них по законам. Все это ради того, чтобы конфисковывать имущество, блокировать счета и пополнять бюджет страны. Это главная цель, которую преследует власть, просто никак не может подобраться к этой теме. Потому что, понятно, будут оспариваться эти решения в судах, как они и делаются, если ты там инагент, не инагент, судятся у нас и артисты, и писатели, и кто угодно. Так что тема еще в разработке. Яндекс порадовал. Яндекс установил рекорд по объему выданных силовикам данных россиян. А те данные утекают мошенникам, аферистам и так далее и тому подобное. Яндекс удовлетворил 74% запросов государственных структур РФ на раскрытие личных данных пользователей в 2024 году. 74%. Это 57 434 удовлетворенные заявки, что является рекордным показателем, следует из отчета компании. Компания радостно об этом отчитывается, то есть популярность себе создает. Наибольший интерес у властей вызвали сервисы категории, вот послушайте, райд-тех, такси, самокаты, каршеринг. Ну, ловить, хватать, арестовывать. На втором месте по числу запросов сервисы фуд-тех, еда и доставка. Ну, это из-за миграции, из-за правонарушений, из-за краж. На курьеров-то краж очень много. И таких историй уже я вам рассказывал, много происходит. Вот такая история. Это еще не все, идем дальше. Многодетным матерям в России начислят пенсионные баллы. Вот сейчас будете смеяться. Эквивалентные зарплате в 100 тысяч рублей. Заявил глава соцфонда Сергей Черков. Вот, казалось бы, хорошая, добрая новость, да, постпобедная.
А теперь слушайте, что на самом деле. Матери с 10 и более детьми, вдумайтесь, получат ежемесячную выплату свыше 72 тысяч рублей. То есть это 2500 рублей в день. Ну, 2600, может быть, так? 2600. Это матери, у которой 10 детей и более. Это как вам, нормально? 2600 рублей в день на маму, у которой 10 детей. И 36 тысяч за особые заслуги. Копейки. Вот они просто разделили бы это на сутки, а потом разделили бы на количество детей многодетных от 10. Ну вот. Ну это что могут, понимаете? Другого же они не могут. И, наконец, в честь военных из КНДР назовут улицы и площади в Курской области, а также установят памятники, заявил посол России в КНДР в КНДР Александр Мацегора. Об этом его, наверное, попросил вот этот глава республики. Так что, куряне, я вас поздравляю. У вас будут улицы и площади со странными именами и фамилиями, и с барельефами. И будет памятник и вечный огонь, и туда к вам будут ездить северокорейцы. А еще они потом найдут невест, женятся, создадут семьи большие, позовут родственников. В общем, я вас поздравляю. Что вы думаете по поводу вот этого всего? Многодетные матери и 2600 в день от 10 детей и выше. Корейские имена, фамилии героев Курской области. Стукачество Яндекса, значит, в МВД данные, которые они дают. Ответственность за правонарушение за границей системы конфискации. И контроль водителей. Будут теперь они писать в особые стаканчики, не знаю, правда, на улице или приезжать к врачам, у которых и так мало работы. Спасибо Минздраву. Что вы обо всем этом думаете? Напишите, оставьте культурные комментарии, без мата желательно. Жду на личном приеме, телефон указан. Подписывайтесь на мой рутуб Александр Рожиц, прогноз. Идем дальше.